Аллилуйя. Бог добрый, любящий, благодарим Тебя, Святый Боже. Благословляем Тебя и поклоняемся Тебе. Боже, мы молим Тебя, чтобы Ты дал нам сил идти по Слову Твоему, быть верными, показать Тебе ту любовь, которую Ты проявил ради нас на кресте, мой Бог. Дух Святой, мы ожидаем Тебя, мы жаждем Тебя. Боже, мы нуждаемся в Тебе в каждом дне, в каждой секунде и в каждой минуте. Во имя Иисуса Христа. Амин. Аллилуйя. Давайте воздадим славу Господу. Присаживайтесь, драгоценные. Рад всех видеть в Божьем доме, в теле. Аминь. Особенно, когда, когда собирается реально церковь. Я помню, пастор всегда говорил, запомните, что церковь – это вы. То есть это те люди, которые получили откровение о служении Господу. То есть это члены церкви. Это вот собрание. Поэтому я я очень люблю это время, очень люблю это молитвенное служение, потому что здесь собираются реально те люди, которые служат, которые имеют это откровение служить Господу. Аллилуйя. И хорошая песня такая, слова вот по Слову Твоему. Вообще мне очень нравится это поклонение, вот эта песня, и идти по слову, думаю, как же как же это сделать, как же это осуществить, что для этого надо, чтобы мне идти, чтобы мне следовать за Богом, чтобы мне сегодня идти по слову Божьему, потому что это действительно важно. Я раньше следовал другим путям, но хорошему они меня не приводили. И я начал размышлять, готовился к проповеди, и что мне надо для того, чтобы осуществить, остаться на путях Божьих? Немного. Это быть верным. Аминь. Аминь. Это быть верным. И сегодня я хочу поговорить о том, о верности. Больше засвидетельствовать. И анализировал, размышлял о своем становлении христианстве. То, как меня Господь проводил. И знаете, что я увидел драгоценные То есть, я же не супер, супер святой, там, супер там, проповедник, еще что-то. Разные этапы были в этой жизни, пока Бог меня вел, направлял, наставлял, братьев давал, лидеров, пастора. И тоже больше, конечно, было ошибок, больше было шишек, но слава Богу, что в этом всем, что как Господь оказал эту верность и доверие, так же я ее проявил. Потому что, так проматывая, многих ребят нету, многих людей, и ты вспоминаешь, ты помнишь, как ты служил с ними, как проходил эти этапы. Действительно, хорошие ребята, хорошие братья, но на каком-то этапе почему-то случались определенные обстоятельства, что они оказывались неверными. И противоположное слово да, верности – это что? Неверность – это измена. И я верю, что мы не такие, что если мы здесь, мы сегодня верны. И что же такое верность? Верность – это преданность кому-либо или чему-либо, это неизменность в своих обещаниях, словах, отношениях, в исполнении своих обязанностей, долга, в своих обязанностей и долга. Аминь. То есть самое-самое важное, первое – это преданность Богу. Когда мы обещаем, Господь, я твой, сегодня я обещаю тебе хранить чистую совесть, сегодня я обещаю, взяв этот крест, нести его до конца. Какой бы он ни был трудный, какой бы он ни был тяжелый, как бы с чем бы я ни сталкивался, я сегодня буду идти до конца. И знаете, я сегодня вижу это благословение, то, как Господь меня благословляет. Я сегодня вижу за этап своего становления, действительно, я тех вещей... Я никогда, честно говоря, Таня, выходила вот свидетельства, я никогда не думал уже, что я э, женюсь. Я понимал, что ну, для меня это, не знаю, было что-то, ну, такое, действительно недостижимое. Найти того человека, который, э, зная мое прошлое, учитывая все эти обстоятельства, постоянно э, на центре, допоздна, то есть, э, ну... Тяжело было в это поверить, но жив Господь, что Бог добрый, что Он сегодня благословляет, и не просто благословляет, а действительно знаете, благословил любящей, верной и красивой женой. Слава Господу, друзья. И второе, давайте откроем местописание, откроем Слово Божье. Это первое послание к Коринфянам, 4 глава, со второго стека. Постол Павел говорит такие слова, что «От домостроитель же требуется, чтобы каждый оказался верным». И он приводит такой прообраз домостроитель, да, то есть человек, который устрояет Дом Божий. Там говорится о духовных вещах, говорит о тайнах, о, о духовных тайнах, о нашем служении, о нашем отношении, о взаимоотношении с друг другом, с близкими, с церковью, то, насколько мы сегодня оказываемся в этом верными. И я начал анализировать чуть-чуть со строительством тоже знаком. начал анализировать, когда ты в команде что-либо что начинаешь строить. И у тебя есть определенный план, определенные цели и задачи, как тебе надо выстроить то или иное помещение, произвести какую-то работу. У тебя есть чертеж. Так же, да, как прежде чем начинается домостроительство, сначала утверждается проект. Архитектор делает чертеж дает чертеж, и поэтому чертежу ты начинаешь строить. Казалось, вроде бы ничего трудного. Тебе просто надо сделать то, что там написано, выложить такую-то такую-то кладку и так далее и тому подобное. Все очень элементарно и просто. И тут апостол говорит, апостол Павел говорит о том, что от домостроителя требуется немного. Слушай, будь верным. Я часто слышу, знаете, о том, что вот, я не такой, как вы, я не такой, как братья, наверное, я что-то делаю не так, или я вспоминаю какое-то свое прошлое, и я столько всего наделал, я даже не знаю, просил меня Бог или не простил. Слушай. По сегодняшний день каждый из нас допускает какие-то ошибки каждый божий день где-то мы сражаемся с какими-то запинающими грехами где-то мы раздражаемся где-то э, где-то мы злимся да э, где-то еще у нас происходят определенные какие-то вещи где слава богу что бог милостивый что он добрый что он бог любящий прощающий э, что у нас есть сегодня покаяние когда мы можем сказать господь прости я сегодня каю за те или иные вещи, за отношения с братьями. Мне нужна Твоя милость, мне нужна Твоя благодать, чтобы остаться верным. Чтобы остаться верным, чтобы дойти до конца, совершить этот путь. Я обещал. И Бог тоже нам обещал. Во Второзаконе, в 28 главе все написано. Говорит, я обещаю, что благословлю тебя. Бог обещал, что будет изобилие на столах, обещал. Обещал, что будет успех в семейных делах, обещал. Обещал, что благословить детьми, обещал. Бог все обещал, там все написано. Но перед этим, там есть одно условие. Он говорит: если ты будешь послушный и исполнять мои пути, то есть жить по Слову Божьему, исполнять заповеди это Ветхий Завет. Все. И все, что от нас требуется, родные мои, это не быть какими-то супер святыми, я не знаю, быть там, стремиться там, э, стать какими-то э, теологами там, или э, богословами большими. Нет, родные мои, христианство начинается с других вещей. Христианство начинается с верности. Когда ты обещаешь Богу, и ты совершаешь этот путь спасения, ты, ты, ты проявляешь свою верность, верность в служении, верность в отношениях, верность в работе, верность в доверии. И Бог смотрит на это, потому что Он Бог сердцевидец, Он видит Твое сердце. Может, ты что-то как-то и не так делаешь, я не знаю. Может, что-то у тебя не получается, послушай. Это не столь важно. Это уже Господь будет работать с твоим и с моим сердцем. Я вспоминаю себя на началах, этапах, смотрю на ребят, на братьев, говорю, братья, имейте терпение. Все оно пройдет, надо время. Все сразу оно тоже не приходит. Надо пройти определенный этап, надо позволить Богу произвести эту работу, потому что Господь, Он тоже, Он смотрит на это. Слово Божье говорит, что я покажу разницу между служащим и неслужащим. Вот это и есть. Он говорит, я покажу разницу, тот, кто верный мне, и тот, кто неверный. Я покажу эту разницу. И знаете, я сегодня вижу эту разницу. Действительно вижу. Иногда ну, печально, вспоминая ребят, действительно, которые не просто отошли, отступили, за которых ты еще молишься, стоишь в проломе, церковь молится, которые еще ходят, я верю, что они вернутся. Но есть и люди, которых нету, которых нету уже в живых. И ты недавно стоял на молитве с ним, ты недавно общался с ним, ты его обнимал, но пройдя какой-то период, все, его нету. И ты никогда уже его не обнимешь, ты никогда не сможешь уже его здесь увидеть. Я верю, что встретимся на небесах, но тем не менее это, ну, это, это неприятно. Такие чувства, знаете, ну, не как бы не из радостных, думаешь, Господь, может, что-то не так, может, я что-то не доделал, может, что-то не получилось, но в Библии написано, что будет разница, и каждый выбирает свой путь. Кто-то выбирает благословение, а кто-то выбирает быть лишенным благословения. Поэтому я верю, что мы сегодня здесь, и это для нас благословение. Аминь. Это быть благословение быть верным действительно, быть в Доме Божьем, быть в теле. Ну, это классно, драгоценно, это круто. Я, знаете, сколько бы, каком бы состоянии я не был, как бы не было тяжело, и с какими вопросами бы я не приходил в церковь, в Дом Божий, я всегда ухожу отсюда совсем в совсем другом настроении. Какие-то проблемы, вопросы, они всегда будут и остаются, но ты наполненный, потому что ты понимаешь, ты приходишь туда, где нету замкнутости, где есть присутствие, где есть действительно верный Бог, который обещал. Говорит, я благословлю. И это реально благословение. Аминь. Евреям. 10 глава, с 23 стиха. Говорится такие слова. Будем непоколебимо держаться исповедания веры, которая дает надежду, потому что тот, кто обещал, нам верен. Аллилуйя. Будем непоколебимо держаться веры. Насколько важно, драгоценное, сегодня держаться веры. Не просто верить. Знаете, сейчас спросишь у каждого, каждый верит, каждый верующий. Я вот, друзья, спрашиваю, говорю, слушай, а ты веришь? Конечно, верю. Ты Библию читал? Нет, а зачем? Ну, то есть есть разница тоже. Быть верующим, действительно жить этим, ну и просто говорить, что я верю. Он говорит, как мне сегодня удержаться этой веры? И апостол, ну это не совсем не точно, апостол Павел или написал это послание или нет, но тем не менее сказано, что как вот, непоколебимо. Очень важно иметь вот эту непоколебимость Господи, упование на Него, то есть быть твердым, быть стойким, быть надежным Боге. Я верю, что для Бога нет ничего невозможного. Он обязательно благословит. Я верю, что этот год для нас, он будет особенный, дорогие мои. Что э, мы не просто пошли в пост, э, мы не просто понимаем, но обновление и ждем. Я верю, что мы приложим максимальное усилия к тому, чтобы в конце этого года, 25-го года, посмотреть на те плоды, на результаты наших действий и насколько Господь действительно верный. И я верю, что наша вера через это будет расти, наше упование, оно будет больше и больше, что э, наша надежда на Бога, она будет сильнее что наше свидетельство, оно будет сильное и мощное, действительно. То свидетельство, которое будет приводить э, людей к спасению. Я знаю, что самое, э, самое сильное Евангелие ⁇ это наше свидетельство, дорогие мои. То, как мы сегодня, кто мы сегодня и что мы сегодня. Что я не просто хожу в церковь, что я не просто христиан, я живу этим, я горю этим это моя жизнь, это, это все мое упование, это вся моя надежда. То, что сегодня Господь сделал для меня и для тебя, я думаю, это реально благословение сильное. Учитывая свою жизнь, ну, кто бы не помогал, и врачи, и психотерапевты, и никто не мог ну, не, не, я не знаю, я не доходил на того этапа, чтобы вот бах, и вот, и все. Это реальная Божья слава, это просто чудо. И я думаю, я здесь не один такой. И, знаете, я вот так вспоминаю свою жизнь, когда особенно трудно становится, когда какие-то колебания, я думаю, у каждого человека есть какие-то сомнения, есть переживания, да, приходят обстоятельства, когда дьявол, он постоянно хочет... Э что он хочет? Он хочет украсть твое слово. Он хочет погубить твою веру. Он хочет умертвить твою душу. И когда я вспоминаю то, откуда он меня поднял, когда я вижу те этапы, на которых он меня благословлял, и где я сегодня, слава Богу, у меня сразу это отпадает и проходит. Когда я прихожу в церковь, я вижу тех людей, у которых тоже есть откровения, которые служат и которые хотят видеть классную, обновленную, живую церковь, аллилуйя, я думаю, ради этого, ради этого стоит потрудиться, ради этого стоит обновить наше мышление, ради этого стоит приложить все усилия, действительно, чтобы в конце года мы увидели те плоды, увидели разрешение тех нужд, о которых мы сегодня молимся. Я знаю, что это, дорогие мои, что это только начало. Я верю, что мы вырастем и в церквях, и в домашних церквях, что наших ячеек их станет больше. Я верю, потому что это благословение. И молодежное служение, детское служение. Я вижу уже, как Господь нас благословляет. И это не конец. Это только начало. Начало нового движения. Все сегодня зависит от меня и от тебя. Послушай, насколько ты сегодня окажешься верным. И додумывать, не выдумывать что-то. Быть послушным, быть послушным. Быть верным тому делу, которого сегодня Господь тебя доставил. Жить, иметь эти отношения, стараться в каждом дне обновляться. Если ты сегодня ошибался, ну ничего страшного, завтра я буду по-другому реагировать, завтра я научусь и хочу приблизиться к тебе, Господь, чтобы Ты меня вел в этом, чтобы действительно, видя наши добрые дела, Бог прославился через нас. И я знаю, что это реально, дорогие мои, Библия об этом говорит, что придет время, и я покажу насколько Бог верный, насколько Он живой и любящий. Аллилуйя. Буду заканчивать, драгоценные. Я вот Начинал с верности, у меня было на последнем вообще стихе, ну, в конце говорить о том, насколько Господь э, дает нам обещание, что Он благословит нас. И я еще раз пересчитываю. Мне очень нравился, это откровение еще моей, э, моей реабилитации, это 28 глава автора Закона, когда он говорит, я благословлю. Там не написано, может быть, благословлю, или я посмотрю на твои дела, а потом тебя благословлю. Там четко написано. Я благословлю тебя, если ты будешь исполнять заповеди мои и быть на путях моих. Я благословлю тебя. И я верю, что Бог благословит нас, если мы проявим эту верность, проявим ту любовь в служении. То, что сегодня тебе доверяют, неважно, маленькое, большое это служение, неважно. Я начинал вообще тоже с малого. Наши старшие братья, пастора, все начинали с малого и все оказали эту верность. И ни одного, ни одного из них Господь не оставил. Как бы ни было тяжело, как бы ни было трудно, друзья мои, казалось, уже нету выхода. Когда есть упование на Бога, ни разу Он меня не оставил, ни разу. И я очень Ему благодарен. В этом всем я видел одно, Он говорит, Слушай, перестань надеяться на свои силы. Очень часто бывает, родные мои, что мы уповаем, доверяем Богу, но мы забываем, мы пытаемся как-то делать что-то своими силами, своими шагами, как-то что-то продумывать, просчитывать. Размышлять, думать это очень важно, но очень важнее, даже важнее всего, уповать на Бога. Я говорю, Господь, сегодня я не знаю, как-нибудь в той или иной ситуации, но я знаю, что Ты превыше этого всего. Сегодня я уповаю на тебя, я отдаю тебе в руки эту ситуацию и прошу тебя, чтобы ты повел, чтобы ты благословил и чтобы ты разрешил. Ни разу, родные мои, за ту нужду, за которую я сражался, которую угодно Господу, Он не разрешил. Я всегда, проходило время, но я всегда слышал ответы. Я помню, перед, перед Пасхой у нас был 100-дневный пост, такой нелегкий пост, и... Давлериан тоже сказал, говорит, мы будем поститься за нужды, и вы можете последнюю написать какую-то свою нужду, это которая за которую вы сегодня переживаете, хотите, чтобы Господь вступился. Напишите и молитесь. И знаете, я тогда э, думаю, за кого же молиться? Думаю, что вот ну хочется, чтобы действительно увидеть эту славу Божью и я тогда вспомнил свою семью. Отец, мама уже тогда были спасены. У меня тогда э, брат, он был э, неверующий. Так верю, там во что-то как бы и все. Я понимал, что он человек такой у меня э, самодостаточный, э, самостоятельно всего добивался, то есть такой горды и человек, который сам, сам всего достигает, ну, с ним очень как бы трудно о чем-то беседовать и объяснять ему обоим. Говорит, слушай, я знаю точно, что мне надо работать с утра до вечера, и все у меня будет нормально. И знаете, я написал эту нужду и начал молиться. Через определенное время, я помню, приехал к другу, я брата посещаю на это самое, на фонтанке, он вылит у меня, Сергей, все его знают, тоже он и крестился, слава Богу. И я приехал, взял его с собой, говорю, поехали, поможешь мне. Начали проповедовать ему, я говорю, послушай, так Господь повел, слава Богу, говорю, давай покаемся, говорю. Макс, пришло то время, когда тебе надо примириться с Богом. Я говорю, просто это молитва, ну, которая радикально изменит твою жизнь. Он уже слышал, уже не раз говорили ему, мое свидетельство видел. И ну, реально жив Господь. Он говорит, давай. Я не ожидал, я сам до последнего где-то, знаете, не верил, но слава Богу за нашего любящего всемогущего Бога. Когда он прочитал эту молитву покаяния со мной, но ну, это была моя вторая такая сильнейшая радость, которую я пережил и ощутил. Я понимал, что так делать, ну это невозможно, это просто вот, Божья верность, когда ты обещаешь, ты заключаешь с ним завет, ты исполняешь свое, и Бог отвечает тебе взаимностью. Аллилуйя. Давайте встанем, драгоценные, будем молиться. поклонимся, поблагодарим Бога за Его обещания, родные мои. За то, что 2000 лет назад Он отдавал Своего Сына на крест ради каждого из нас, чтобы мы сегодня не погибли, но имели вечную жизнь, чтобы мы сегодня были спасенные. Я думаю, Иисусу Христу ему тоже было нелегко идти на этот крест. И буквально за несколько дней у него были переживания. Потому что он понимал, в Библии написано, как он страдал, написано, описывается молитва в Гесиманском саду, как ему было тяжело, когда он молился и говорил отец. Пусть она минует эта чаша, если так возможно. Но пусть будет не так, как я хочу, а так, как хочешь ты. И слава Богу за нашего Всемогущего Господа, который пошел до конца который умирал на этом кресте, который проливал свою невинную кровь, ради того, чтобы по милости Божьей, по его благодати, по его безмерной и безграничной любви мы сегодня имели спасение. Мы не заслуживаем этого, родные мои, и делами никакими мы это не сделаем. Это подарок, это дар Божий. Благословен Бог наш. Благодарим Тебя, Святой. Благодарим Тебя, Отец, за Твою милость и благодать, мой Бог. Благодарим Тебя, Боже, за ту любовь безграничную, которую Ты проявил к нам. Благодарим за то, что мы сегодня стоим, как церковь Твоя. Поклоняемся Тебе. Говорим, что Господь... Ты всемогущий Бог. Боже, иногда нет слов, чтобы выразить Тебе ту любовь, ту благодарность, подобрать те слова, сказать, насколько Ты проявил эту милость, что мы сегодня стоим здесь, живые, обновленные, исцеленные и благословенные. Аллилуйя! Дух Святой, я молю и прошу Тебя, Боже, чтобы Ты сегодня дал нам сил, Господь, чтобы Ты сегодня развеял всякие сомнения, всякие страхи, чтобы Ты дал нам понять, что не главное, какие мы, не главное, сколько мы сегодня дел сделали, а главное понять то, чтобы мы оказались верными Тебе, чтобы мы, Господь, до конца дошли, чтобы мы тот крест, который мы взяли, чтобы мы несли его до конца, и чтобы мы, как церковь, святая земля, когда придет время на небесах, мы были все вместе, как тело Твое. Боже, благослови нас, Отец. Помоги нам, Господь, осуществить это, Отец. Помоги нам обновиться во имя Иисуса Христа. Боже, наполни нас во имя Иисуса, великий Господь. Дай нам эту силу. Дай нам эту надежду, мой Бог. Дай нам понимание, Отец Небесный, быть непоколебимыми, быть верными, великий Господь, иметь эти сердца любящие, иметь взаимоотношения между друг другом. Аллилуйя! Хвала тебе, мой Бог! Поклоняемся тебе, Господь! Почитаем Тебя! И воздаем Тебе всю славу и честь великому, всемогущему и живому! Отцу Сыну и Святому Духу. Аминь.